Коль, давай вот, в эту, в крышечку. В крышечку? Ну, давай в крышечку. Эх, ебать. Чувствую, сейчас я отрезвею. Подожди, я тазик сполосну, я что-то вливался. Я знаю, Саша. Я не собираюсь пить. Так, шампунь в глаза. Ах ты, ебать, ебать. Как же это сделать-то, блядь? Ну, слушай, давай ты мне будешь делать. Нет, давай-ка лучше сам, потом ты мне еще поебали. Я не дам этот челлендж. Ну, короче, глаз нет. Видно? Сюда. Шайка, лейка и сердечко. На 5 уроков. Шайка, лейка и сердечко на лбу. Так, блять, ну давайте я сейчас, ну ударь меня. Я ж пошутил. А, так, в чем вообще был косяк, так и не сказали. То есть это просто ваше предвзятое мнение ко мне. Надо, наверное, стрим вчерашний пересмотреть, все комментарии, да? Ну, затаскиваешь, я же не хочу. Он тебя кусает. Была курица, теперь... Курица. Ай, блядь, корябается, сука. 357 шуе ППШ, сани ничто, ра-па-па, сани не. Ты ебанутый. Чего тебе плохого сделать? 7357 шуе ППШ, Юра что? Ра-па-па, Юра. 7357 шуе ППШ, Дрю что? Ра-па-па, Дрю. 7357 шуе ППШ, Зверев что? Ра-па-па. 7357 шуе ППШ. Нет. Демона не оскорблю. Кто у нас там есть? Валя. 7357 шуе ППШ, Валя что? Ра-па-па, Валя! Обмотай голову полотенцем. Обмотай голову полотенцем. Обмотай голову полотенцем. Обмотай голову полотенцем.
357 ШОЕ ППШ. Лена, что? Оп-хо-по! Юрина Лена! Блять, да на каком глаз ты? Ты нюхнул. Давай сейчас уже. Через несколько минут хочу того принять. Это некрасиво. Оль, это некрасиво. Оль, это некрасиво. Давай, я сейчас пододвину немножечко. Блядь. Ребят. Стоп. Коля, перестань. За бесплатно это делать нельзя. Моя шкаф попала сломал. Коль, за бесплатно это делать нельзя. Я шкаф попала сломал. За бесплатно это делать нельзя. А я шкаф попала сломал. Хорошо, молодец. Нет. Одень трусики, пожалуйста. Блядь, засними. Включи свет и засними. Одень трусики, пожалуйста. Нет, я засниму трусики, одень. А все, я накрылся, засними. Коль, трусики сначала одень, пожалуйста. Я накрылся, засними. Хорошо. Свет включи, засними. Да, конечно. Так. Свет включи, засними. Сейчас, где здесь переворачивать-то, блядь, хуй его знает. Вот это что? Включи свет, блядь, дура. Ну, само собой, блядь. Засними. Пизда шкафу. А зачем Коля голый сломал шкаф? Ну, да подойди, смотри там. А у меня там вещи лежали. Все, Коля, тебе пизда. Я укладывала вещи, а ты его весь сломал, да? Коля, хватит все разъедать. Давай, вот давай. Ага. Я уже показалась. Какого хуя, блядь, здесь, сука, валяется тут? А? Коля? Какого хуя ты веник сюда бросил? Тебе похуй? А, тебе похуй. Значит, тебе похуй на веник, да? Все, веник ты больше не получишь. И убираться я больше не буду. Будешь сам, блядь. Коля! Вставай! Какого хуя там веник лежал в соседней комнате? Быстро ответь мне. Слушай, подожди, а ты соседкам давал кофе? Слышь? Не притворяйся. Соседкам кофе давал, блядь? Нет. Это ты любимая женщина, получается, ты... ограничил в кофе, чтобы дать соседкам?
Вставай! Вставай! Вставай, блядь! Вставай, блядь! Сейчас, блядь. Ты, сука, здесь все разъебал. А мне говорят, чтобы я ничего не разъебала. А боишься вставать? Вставай, блядь. Вставай. Вставай. Сейчас я покажу. Оля, спасибо. Тебе только. Спасибо, Тос. Коль, вставай, пожалуйста. И хвост павлины. И спунши капли. Для полноты образа. Я идею же придумал. Веник. Сейчас. Куда я веник положил? А вот. В задний проход нельзя. Сейчас я попробую вставить, потом вам покажу, хорошо. Блять, какого хуя у меня вот эта клавиатура высвечивается?
Да хуял, что? С вами спать нельзя, да, блядь. Налей мне пиво, блядь. Пиво мне налей. Чё ты на так смотришь? Налей мне пиво. Ты голубка моя. Как я тебя люблю. Дай мне пиво, ёбаный в рот. Ты что ржёшь, блядь? Слышь, ты мне велик в жопу почти вставил. Слава богу, я проснулся. Дай мне пиво. Ты сам вставил. Дай мне пиво, блядь! О, голубка моя, как тебя люблю. Дай мне пиво, блядь! Пошёл нахуй. Что ржёшь, блядь? Ты ебанутая, что? Ё, блядь. У тебя месячные просто будут. Блядь, ты ебанько, блядь, что ли, а? Ты ебанько? Да. Твою мать. Коля, даже страшно на улицу выйти, а то, блядь, все бабы тебя растерзают. На кусочки секса. Да хватит, что ли, блядь, а? Блядь, а чё? Чё, издеваешься? Коля, а если реально, за сколько усы Гитлера из говна сделаешь? Я сказал. Ссать на себя, да, я ссал. И много-много всякого говна делал. Намазать ебальник говно. На изи, я сказал. Я сказал. Все говно, блядь, используем на бутерброд. Пару бутербродиков с какашками. Ну все, погнали. Ширина намаза не менее 2-5 сантиметров. Толщина слоя не менее 2 миллиметра. Мажешь от верхней губы до самого носа. Сидишь 20 минут. С днем победы всех. Приятного просмотра, работяги. Твою мать, вот это он сейчас залечил. Спасибо за донат. А как это? Не, скорее всего придется тебе. Я не буду. Ну перчатку одень. Я хуй его знает, блядь, 2 сантиметра, 3 сантиметра. Смотри, засними это на камеру. Переключи камеру и засними. Я еще писанул чуть-чуть. Блядь, эти буквы, блядь, бесят меня. Какого хрена они вылазят? Хуй. Фу, блядь. Подожди. Мне как-нибудь, чтоб я не разговаривал больше потом. Дай мне тазик, блядь! Лучше быстро это сделать, блядь, это же дольше будет. Фу, блядь! Твою мать! На, зер. Фу, блядь!
Твою мать! Фу, сука, я не могу на это смотреть. Я отвернусь, Коль. Да, я сама тебе дам. Чё, ты курить хотел? Что? Ну напиши, Коль! Ну, блядь, напиши! Пиво хочешь? Я говорю, да. А, понюхать? Ну зачем ты зеркало ломаешь, моё? Олечка, малышка, для меня специально воздушный поцелуй. Пожалуйста. Спасибо за донат. Ага. И все. Мне что ли тоже? Ну напиши, Коль, ну ты уже даже руки есть. Поняла. И что, зачем? Зачем? Ты серьезно это хочешь? Коль, ты реально? Ты дебил? Мне это сказать? Короче, 10 тысяч, и он все это с лица слизывает. Поцелуй Колю, если любишь его. Давай поцелуй. Я думаю, Оля должна стать любимым. Оля, за сколько тебя обоссать? За сколько? Не, ну, в принципе, если бы уж... Конкретно цена, вопрос стоял в цене. Ну, чисто при любых рассказах себя обоссу, но тем не менее, цену какую бы ты хотел за это? Ну, подумай. Не хочу. За две. Я не настолько пьяна, чтобы у меня обоссать. За 3 тысячи. Коль, за сколько? Хватит уже. Мне. За 2 900. Хватит унижения, молюсь тоже. За 2 800. Ну, блядь, танец за 300 рублей, это изи. Ты на кого пасть открыл, хуила басуме? Алку проблить в голову. Член соси, пидорок, ебаный, я тебе, сука, член, сука, вот ты, слышь, ты петух, ты вот это хуй сосать будешь. Я тебе отвечаю, пидормот, ты сосать будешь этот член. Тварь ебаная. Оля вообще нихуя не делает, она слабое звено и идет нахуй. Хорошо, я пошла. Сиди здесь. Я пошла нахуй. Ты, тварь, пидормот, хуй сосать будешь. Твоя матушка, дедушка и бабушка хуй сосать будет. Твой папка даже хуй отсосет. Кричи. Понял? Ты кусок говна, блядь. Слишком дохуя себе возомнил, что ли, блядь. Езжай сюда, нахуй. Я тебе, блядь, никто... нож в кадык твой воткну. Не ты ори. Чмо опущенное. Не ори. Хуй, она в залупу лезет. Я тебя, пидора, на ремни порежу, дешевка ебаная, и шлюху твою бэ. Ой, ты слышишь, что, пидорас ебаный? Я твою матушку нахую вертел, гондон ебаный. Твой папа мне член сосал. Понял? Ублюдок вафельный. Еще раз ты оскорбишь моих близких, я твоих близких оскорблю еще больше. Говносос ебаный! 100 рублей на час. Плюс-минус. От 600 до 1000. Какие близкие, Коленька. Рядом с тобой шлюха портовая, которая всему Саратову за 100 рублей сосет. Ты о чем вообще, щенок?
Алка в гробу крутит сустава твоих шлюх, точка, точка, точка. Алка сосет в душе пит в кострах. Алка сосет в душе пит в кострах. Слышь ты, петушара ебаный. В кострах. Алка сосет в душе пит в кострах. Твоя матушка не против бы отсосать у меня мои яйца, потому что члена моего она недостойна. Потому что ты, ублюдок, выпиздыш из манды проститутки своей матушки. Вообще охуевший гандон. Ты жертва неудачного аборта. Потому что твоя матушка бы с удовольствием сделала аборт от того, что ее выбил пидористический алкаш. И это говорит субстанция, которая за бабки мажет рот говном и ссыт на себя. Ты на себя посмотри, Мартыхан прогающий за бабки. Забавно получается, что мамырлик родила вурдалака, и от него же умерла следующая Оля. Ага, следующая Оля. Да, блять, я не уверен, что твою мамашу не трахаешь, потому что тебе ни одна баба нормальная не даст. Максимум, блять, мамаша родила тебя, блять, и подумает, ой, блять, сын зэк, ебаный пидормас. Пидорас и пидормот, блядь, которого, блядь, все парни во дворе в жопу трахают. Ну, блядь, ну уж дай, блядь, я им тоже воспользуюсь. И будешь ты ее трахать. Будешь, потому что ни одна нормальная баба тебе не даст, кроме твоей мамаши. Чмо опущенное. Она трахала. Коля, ты же раньше зависал с сатанистами. Пойдем на кладбище Аллу Михайловну воскрешать. Норм, ты что вообще, ты в своем уме? Ты что пишешь-то? Не кричи. Слышь ты, выблядок ебаный. Твоя мать проститутка нагуляла тебя от беспонтового хуеплета какого-то там больного чебоксарского хуексарского хача. И ты сейчас, я русский, на самом деле ты чурка ебаная, петух, гандон и мать твоя шлюха. Понял? Ты пидор, блять. Я надеюсь, что она сдохнет. И сдохнешь ты. Вы, блядок, ебаный! Не кричи, блядь! Лучше иметь мать-шлюху, чем ее смерть на своей совести. Да, цыганенок. Как там могилка мамырлика? Батя твой цыган ее ебал. Олег ее ебал. И ты ей выебал. Мама, я танцую под нашу басую. Коля, не бей, пожалуйста, у меня ребро болит. Сейчас с буковками из чатика. Оля, медляк, потанцуете? Чё ты, петух, сказал? Не, нахуй. Гандон! Хуеплёт! Я молить буду, я твоей маме свечку в церкви за упокой поставлю, гнида ты ебаная, у которого ни капли совести нету. Ну ладно, ягодка не пыли, я понял, что Оля стриптиз танцевать не будет. А за сколько она мне хуй пососит, ну и пару друзей будет ей не привыкать, точка, а? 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 Алла Михайловна за это 100 рублей брала, Оля, сколько? Слышь ты, чмо ебаное, приедь сюда. Приедь ко мне сейчас, ты, гандон. Приедь, сюда приедь, пидорас, сука, тварь ебаная, приедь сюда. Приедь ко мне, петух конченый, слышь ты,
Сосунок! Приедь ко мне сюда, блядь, я тебя здесь порешаю. Я тебе, падла, отвечаю, я тебя здесь порешаю. Это будет твоя последняя поездка. Чмо! Беспонтовое! Конченый! Ты человек! Ты вообще, ты конча! Ты мастурбация! Ты сперма! Не обсохшая на губах шлюхи! Ты просто месячные! Вот просто как месячные из бабы вытекают, ты, блядь, ты субстанция. Приедь сюда и скажи мне это в глаза, петушара ебаная. Оль, ну скажи, зачем он тебе, он же конченый долбаеб. Хочешь, заберу тебя у меня дома, и меховых петухов я люблю. А вот еще вспомнил, мне тут шепнули, что дочь твоя, Коленька, шлюхой стала. По рукам пошла девчонка. Блядь. Как ты, сука, допустил, такой совести у тебя нет. Спасибо. Соли будет ее пиздить, а ты будешь есть шашлык с говном. Спасибо за донат. Так, я его разлюбила, 100 раз дерьмом обмазать. Ну, а так сюда принеси. Есть, Оля, ты норм, девушка, что ты делаешь с этим? Слышь, ты, петушара ебаная, твоя дочка мне член сосет. Твоя матушка мне член сосет. Твой батюшка мне член сосет. Ты мне член отсасывал позавчера, петух ебаный. Коль, братишка, ну как так получается? Мать шлюхой была, дочь шлюхой стала. Теперь еще Ольгу Блидину разовую нашел. Может, это проклятие на тебе шлюхинское? Может, батюшку позвать? Спасибо за донат. Спасибо за донат. Коль, я сикс хочу. Угу. Я сейчас по рюмке нам наливаю. Коль, я хочу сикать. Спасибо, бокал. Я лимонад там налил. Мы же запивать должны. Твой батюшка пидорас. Выебал твою матушку. Коля, пожалуйста, отрёшь себе яйца. Еще одного ягодки на земле не выдержит. Ты бомж со сраным ртом, а Оля пропитая бледина по Эльзе. Не ломайте ребенку жизнь. Оля пропитанная бледина? Слышь ты, хуело. Ты сейчас чё, блядь, страх потерял, что ли? Ты чмо ебаное. Он меня видит, блядь. Кричи, пожалуйста, не кричи. Я раб? Александр, ну-ка, блядь, я раб? Оля, не кричи. Или я могу делать то, что я хочу? Чмо обрыганное. Менеджер. Так, Оля, сучары, ну-ка быстро села на стрим и сиди своим ебалом шлюхинским, меня бори навесели. Этот пидорас скоро рухнет под стол, а ты, сучары, будешь сидеть своими сиськами обвисшими светить. Я тебе приказываю, шлюха быстро села. Кто ты есть, пидорас? Спасибо за донат. Что, блядь, сука, приказывать? Ты чмо ебаная, блядь? Ты слышишь, чё, блядь? Твоя матушка члены сосала, вырастила тебя, выблюдка ебаного. Твоя девушка проституткой работает. И все, что ты заработаешь в этой жизни, это спид. И от спида подохнешь, выблюдок, сука. Твоя дочка проституткой будет, а твоя, блядь, блядь, твой сын будет, блядь, пидорасом. Чмо ебаное. Беззубые обосранные создания, закрой сраный рот и иди уложи свою обоссанную бледину спать, и еще раз ее обос и ее опотом скажи, как ты любишь чмо, чучело, блядь. Ты за деньги своего ребенка. В смысле, ты мою женщину обзываешь блединой? Спасибо,
Ты чё за чмо ебаная, блядь? Это где моя женщина, блядина? Ответь за свой базар, что она блядина. Я не могу, блядь, констатировать факт то, что ты, выблядок ебаный, родился от проститутки. Но тем не менее, судя по тому, как ты общаешься, судя по тому, как тебя воспитали, ты выблядок проститутки. Какого хуя ты оскорбляешь мою женщину? Какого хуя ты оскорбляешь покойную мою маму? Какого хуя ты вообще имеешь право заикаться на меня, ты, выблядок? Я тебя в твое древое беспонтовое очко выебу. Через 10 минут уже стрима не будет. Я тебя кончу во все щели. Ты, блядь, захлебнешься моей спермой, выблядок ебаный. Ты под моими потными яйцами задохнешься. Ну сейчас тут все разъебет просто, Саша. Ты на меня, на твоего хозяина. Рот свой беззубый не открывай, Коленька. Твоя Ольга, блядь, это все знают, не надо спорить со своими хозяевами, запомни. А пистолетик ты только пластилиновый себе сможешь позволить. Давай, Оленька, я... Сука, тебе... я ради всего святого куплю травмат и выстрою своей матушке в пизду! И тебе в очко выстрою, гандон ебаный! Имею полное право, ты животное, которое на камеру ссыт себе в рот, и только тупая бледина, как Оля, может верить в твою любовь после того, как ты ее пиздил и обоссал. Телефон сюда, быстро сюда телефон, мразь! Тихо. Быстро сюда телефон! Я сказал! Сейчас ебальник расшибу этой палкой. На кой? Быстро сюда телефон! Нет. Пусть пидорасы увидят, нахуй! Нет. Это мой телефон, ты мне его подарил. Все? Я сейчас ебальник расшибу вместе. Нахуй вместе с твоим телефоном, нет. Пидораска. Нет. Все хорошо, Коль. Ебану тебя, тварь ебаная! Калюнь, братик, ты телефон не трогай. Я его Ольге заменит, и она его подарил. Она часа два стонала, пока я ее своей бандурой рвал. Она... Сука! Коля, ты типичная алкашенка, которая никогда никому ничего не сделает. Ну-ка, падла, блядь, дай мне сюда, блядь. Только мать или Олю, это правда не бомбили, обреченные сгнить в сценарнике, а Оле народу написано переебать со столпами, а потом найти бомжика Эленку и бухать с ним до конца жизни. Я тебя бить не собираюсь. Но потому что час я так и взял. Я ссать хочу. Проводи меня до ведра. Сейчас проводи. Сначала до ведра. Сейчас. Подержи меня сейчас. Реально подержи. Ну подожди, вот так вот. Коль, дай сюда поставлю. Я держать не могу. Это вы трахаетесь, Коленька. А мы с Олей любовью занимались, и ей очень понравилось. Особенно, когда я ей на лицо кончал. Оле моя. Спасибо за донат. Кто за поздоровайся? Кто за привет? Да, я пойду.
тебе пожелать счастья, здоровья, успеха, и пусть весь час... Еще раз пиздюка пушистого тронешь, я тебе лично кодык вырежу, пидор, ты подшканарный. Если соси мой член, беспонтовое чмо! Ни при чем. Короче, ты меня услышал, уебок, я тебя... Я тебя услышал, да приезжай сюда, раз на раз выйдем с тобой. Я тебе, блядь, кадык сам вырву, выгрузу, ты петушара! Выйди со мной раз на раз, прежде чем выебываться, гнида беспонтовая. Петух! Саша написал, я не понял, я при чем тут? Я хочу курить! Какие один на один, Коленька, я же тебя, дурака, одним хлопком убью. Ты же сразу побежишь заявление писать, ты же мусорский, да корней волос крыса ты ебаная. Таких как ты опускают сразу, чтобы не размножались. Ты чмо беспонтовое, понимаешь, почему ты чмо беспонтовое? Потому что твоя мамаша хуй сосала. Твоя мамаша сосала хуй дальнобойщиков. И получилось так, что она хуй сосала. Саш, кинь тогда 100 рублей, я схожу за сигами. И через рот появился ты. Если есть такая возможность. Потому что через лагалище ты появиться не можешь. Ты же окурок под ботинком, беспонтовый. Дай мне одежду. Ты можешь идти только со стримом. Я тебя со стримом... Не отпущу. Сейчас я сикс хочу. Я с тобой пойду. Коль, ты пьяный, меня с тобой заберут полиция. Я ебальник расшибу первому, кто до тебя доебется. Бегом, я сказал, взяла стрим. Не кричи. Кто? Я сейчас так въебу телефон в стену. Вы потеряете... Слушай, да въебывай ты уже, въебывай. Дай мне, бегом! Сделай, что хочешь, ёбывай! Слышь ты! Я могла же... Я же хочу, я хотела просто посикать. Я могу поссать. Делай, что хочешь, телефон. Я уже не в силах включить. Делай ты, что хочешь. Кричи, сколько хочешь, я уже не в силах. Слышь ты, тварь ебаная, я тебе ебальник сейчас расшибу, проститутка. В смысле, пидор, ответ? В смысле, соси мне член прям здесь. Ты хоть раз изменяла? Изменяла, блядь, соси мне прям. Да, я тебе ни разу не изменяла. Хуй ты себя ведешь, как тварь ебаная. Проститутка. Соси. Не собираюсь я сосать. Смысле, ты сказала, что ты отсосешь у меня в прямом эфире. Ты что, беспонтовая пидораска? Да. Я такая, именно. И меня так зовут. И звать меня никак больше. А, ты существо, да, ебаное? Просто шлюха. Да. Ты шлюха по жизни. Угу. Комплименты, блядь. Я встать не могу, блядь. Не, в смысле, мы пойдем с тобой. Ты не пойдешь. Я тебе ебальник расшибу, проститутка. Че хотела? Ты че хочешь пойти, блядь, под мужика лечь? Под первого встречного ляжешь? Сюда иди. Слышь, под первого встречного хочешь лечь? Со мной пойдешь, я сказал. В смысле, прям под мужика лечь готова. Охуеть. Коль, вот. Зачем ты так со мной? Вот это тварь. Коль, ну зачем ты так со мной, а? Ну а как с тобой? В смысле? Ты же знаешь прекрасно, что это неправда. Блять, ты сейчас ведешь себя так? Коль, я не хочу, чтобы тебя полиция забрала.
Ебись ты поступаешь. Я тебе говорю, блядь, в смысле ты... Да в смысле ты, блядь, под мужика ляжешь? Ты мне обещал меня не обижать. А почему ты меня обижаешь? Трусы? Держи телефон. Я тебя не обидела ни разу. Дай мне трусы, я сказал. Я тебя ни разу не обидела. Бегом, трусы, я сказал. Идем с тобой в магазин. Если я сейчас что-нибудь... Рот звали свой ебаный, блядь. Слышь ты, блядь, сейчас... Звали свой, сука, гнилой рот, блядь. Сюда иди. Ты чё, блядь, а? Ты чё, блядь, въебала свой ебальник ебаный? Куда ты, блядь, лезешь? Ты чё, сука? Охуел? Охуел? Я сейчас так въебу нахуй. Ты... Попробуй въеби. Ты рух здесь, блядь. Твой. Член сосать будешь? Соси. Нет. Соси, я сказал. Нет. Соси, член, тварь. Слезь с меня. Я чистый ебу, тварь. Я сказал! Слезь с меня, проси. Слезь с меня, тварь ебаная. Бегом, я сказал, блядь, в смысле, я сейчас по кошкам. Попробуй. А сейчас полицию вызову. Ты шлюха ебаная, спонтовая. Шлюха твоя жопа. Шлюха ты. Твоя жопа это что? Ты шлюха. Шлюха твоя жопа. Я сейчас по кошкам. Блядь. Где, блядь, карта, пидорас? Где, сука, карта, блядь? Ты, пидорску, иди сюда, иди сюда, не парень, хорошо, вот, кого, пидорас? Кого, слышь, ты, пидорас? Кого? Кто, пидорас? Кого, сучка? Ты кого, пидорасом назвала, я сказал? Сука, тварь, ты кого? Пидорас назвал. Ты кого пидорас назвал? А? А, блядь! Моя голова. Твою мать. Блядь. Да иди ты в жопу, блядь. Да мне самому больно, блядь. Да возьми, я тебе себе холодное приложу, блядь. Сука, гандон, блядь, ебаный, штопанный, блядь. Перештопанный, блядь. Нахуй все, стрим вырубай. Я сказал! Потаскуха! Оля кинули на сиги и пиво. Да, я не могу. Потаскуха быстро вырубила. Ты чё там без меня ведёшь? Здесь какая-то хуйня должна быть. Я сейчас встану и вас нахуй пидорасов всех от хуй сосу. Оля, я сейчас отключу. Прямо стрелю. Вот если ты не отключаешь стрим, я сейчас стою и буду тебя. Нам кинули на пиво и сиги. Чё, блядь? Сука, я сейчас в лоб, сука, гвоздь забью, блядь. Какое пиво, сиди? Мы уже выпили пиво. Ты этот шуруп видел? Я его забью тебя в лоб. Я сейчас отрахну твою жопу беспонтовую, грязную, которую ты не мыла. Да я помою, отрахаю. Ну давай свое очко, блядь, я тебя отрахну твою жопу, блядь.
Беспонтовый. Хорошо, ну за это я тебе гвоздь. Лоб. Я тебе отвечаю. Никуда! Спать! Я не увожу, блядь, ты чё, не видишь? Чё тебе, алкашка, дороже меня? Да пиздуй на все четыре стороны, бегом! Слышь ты, косонок, пидорас! Дай мне телефон сюда. Кто тебя? Слушай, ты пидорас. Никто, мне ничего не делает. Я тебя сейчас, блядь, обогревателем в ебу по ебальнику. Быстро туда телефон дала. Быстро! Кто тебя послал в магазин? Кто? Саша. Кто? Саша. Нахуй! Всё, блядь! Я сказал! Сейчас я тебе ебальник расшибу. В смысле, кто? В смысле, ты подчиняешься Саше? Ты его что, подстилка, что ли? Ты слышишь, ты что, ебать? Ты его что, подстилка, что ли, блядь? Ты уж, сука, пасик! Что ли, блядь, а? Ебало, завали свое! Тварь! Чё, блядь? Чё, суки? Нахуй!